Всем привет, ребят, с вами канал Ставка Нет. И я бы хотел вам открыть кое-что новое. А именно, я бы хотел рассказать небольшую стратегию, как я раньше играл. Сейчас я играю с небольшим большим умом, но раньше играл именно по той стратегии, которую я хотел сейчас бы вам поведать. Вот, а также напоминаю то, что спонсор данного видеоролика — букмекерская контора Melbet. В комментариях, в закрепе в первом комментарии находится ссылка. Переходи, регистрируйся и получай до 19,5 тысяч рублей фрибетов. Ну а мы начинаем. Я очень сильно, конечно, извиняюсь, что я как бы на фоне там деревни, все дела. Просто приехал погостить к другу и решил, пока свободное время есть, записать вам видеоролик. Стратегия заключается в том, что я ставлю на тотал меньше в перерывах матча, при том, что команды в первом тайме забивают 3,5 или 4,5 больше. То есть, когда я вижу, я захожу, допустим, в лайв флеш-скора, майскора, как это там называют его. Вот, захожу в лайв, смотрю матч, и когда я вижу какой-то матч из любой лиги, где перерыв и 4-5 голов, я обычно смотрю. Обычно это происходит, когда играет явный фаворит с явным аутсайдером. То есть где-то с 1 по 3 место против там 13-конца турнирной таблицы. И обычно в перерыве матча букмекеры выставляют котировку 1,85 на тотал 5,5 больше и 1,95-2,3 иногда даже на тотал меньше 5,5. Вот я прикреплю специальный скрин, чтобы вы посмотрели. Я обычно захожу, смотрю на последние встречи и результативность. То есть я суммарно прикидываю, сколько команда забивает в игре. Обычно, если это даже такой явный фаворит, очень мало лиг, где фаворит каждый матч может забивать по 3, по 4 гола. Обычно их, то есть, прорывает именно на каком-то матче, когда они очень злые. И как показывает практика, мои друзья часто въебывались на том, что они реально считали то, что, но вот обычная мысль как бы человека: команда забила 4 гола в первом тайме, что ей помешает забить еще 2 во втором? Потому что рассказываю, почему я ставлю на тотал 5,5 меньше. Потому что идет перерыв. После перерыва команда выходит с таким, как бы, полурасслабленным состоянием, типа 4-0. Она понимает, да, то, что вот, можем еще забить, но надо ли нам это? У нас еще следующий матч. Обычно после жестких аутсайдеров у команды идет такое противостояние, где нету какого-то, явно выраженного аутсайдера. Вот, поэтому, 4-0, команда выходит с таким настроением, то, что им как бы они забили то, что хотели. Да, не исключено то, что команда аутсайдер может отстрельнуть в 65-69% случаев, как показывает статистика. Такие матчи заканчиваются со счетом или 5-0, или 4-1, или 5-1. Вообще, я посчитал и понял то, что такие матчи бывают, в день таких матчей 3-4 штуки вы найти сможете, если будете реально следить и наблюдать за, мониторить раз в час, заходить. Вот, потому что я таких матчей по 3-4 штуки каждый день вижу. Вот, статистику я посчитал, я перед этим, как записывать, я 2-3 месяца тестил эту стратегию, я посчитал примерно статистику. Средний коэффициент ставки получился 2.03, то есть это, посчитайте, если вы ставите флетом, если у вас банк 10 тысяч рублей, и вы, допустим, ставите флетом по 5% на ставку, то если вы первую проиграете, то вторая перекроет проигрыш и еще добавит чистого выигрыша, то есть как бы небольшого, но на дистанции в 100 прогнозов я с банка в 10 тысяч рублей, ставя флетом по 5%, я ушел в плюс 183% к банку. Это весьма неплохо. И это если идти по этой теории. Да, я не исключаю то, что могут быть такие варианты, как какие-то проигрыши, счета 8-0, 9-0, как недавно Манчестер Юнайтед развлекался в АПЛ, но все равно я считаю то, что это стратегия, теория,
она подходит под большинство лиг. Она очень сильно подходит во Франции. Я вам говорю, то есть есть такие лиги, где изначально игра зацелена на сухость. Франция, иногда Германия, вот, сейчас пошла Англия сушить очень сильно. То есть, реально, если вы будете следить, если вам это нужно, то есть я рассказываю для тех, кому это нужно, для профессиональных игроков, которые играют флетом, вы идите, ну вот просто, даже если, вот вы думаете, ну, Манчестер Юнайтед играет против, не знаю, второй команды из чемпионшипа. Ой, чемпионшип, это не АПЛ. Да они смогут еще 2 воткнуть. Обычно букмекеры бреют попанов именно на этом, потому что все зацелены думать от первого тайма. Нужно смотреть, как играла команда в последние матчи. Да, если она там, если это фаворит, который проигрывал всем, их может прорвать так, что мама не горюй, они могут 7 и 8 голов забить. Но если это фаворит, который так идет сверху таблицы и 4-0 его вполне устраивает, то вот, да, я проиграл, тогда был матч Арсенал-Лидс. Арсенал вел, получается, 4-0 и сыграли 4-2. Там просто реально Арсенал уже поплыл. Но обычно, я говорю, статистика, как показывает статистика, если ставить флетом и делать все грамотно, иногда можно вообще коэффициенты 2,5 ловить. То есть вы можете, как только вы видите счет 4-0 в первом тайме, допустим, если счет до 35 минуты 4-0 уже, то на 6 меньше будут давать коэффициент. То есть не 5,5 меньше, а 6 меньше с подстраховкой. Коэффициент будут давать где-то примерно 2,4-2,5. Поэтому я пользовался такой стратегией и вполне неплохо на этом зарабатывал. Но сейчас я переключился на другую стратегию, которую я сейчас успешно тещу. И если все будет получаться, я ее тоже вам расскажу. А на этом все. Я вам повидал свою стратегию на Total Manager, по которой я играл, по которой подвел статистику. Всем спасибо за просмотр и подписывайтесь, пожалуйста, на канал, потому что без подписки смотрят 71% людей, которые смотрят мой канал. На этом все. Всем спасибо. Всем пока. С вами был канал Ставка Нет.